Ребятки, всем огромный приветик, с вами Диана, и вы на канале Диана Ди, и не обращайте внимания на эту штучку. Капец, это очень стрёмно, так теперь ходить буду. Я думаю, это скоро пройдет. В общем, ребята, сегодня я приготовила очень странный пранк над Сашей. В принципе, они всегда жестокие, но сегодня будет пранк очень странный. В общем, у нас есть Лунина шампунь. Вот это вот шампунь Лунина, шампунь, кондиционер, здоровая шерсть. Я уже давненько думала над этим пранком, что как будто я помыла голову и вообще вся помылась шампунью для собак. И я думаю, у Саши будет очень странная реакция. И я очень хочу посмотреть на эту реакцию, что же он будет делать, потому что он сейчас сбежит от меня, потому что у меня все волосы потом повыпадывают. В общем, ребят, я хочу посмотреть на его реакцию. И если вы тоже хотите, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, жмите вот на эту красненькую кнопочку. И давайте уже начинать скорее. В общем, ребят, Саша сейчас в зале сидит, поэтому я сейчас пойду типа помоюсь. И сейчас я эту камеру тоже поставлю беспалевно в коридоре, чтобы он не заметил. И в общем, пойду типа мыться, ну а потом выйду и скажу. В общем, ребят, погнали. Я думаю, получится очень круто. Поддерживайте меня лайком, чтобы я тоже не заржала. Поехали! Что делаешь? И потренируем обезьянку кошку. Пойдем со мной мыться? Пойдем, моя детенка. Кошка моя, кошка моя, кошка моя, кошка рыбушка. Спасибо, друг. Зайчик. Чё? Прикинь, что я сделала. Чё? Я, по-моему, волосы Луниной шампунью помыла. Ты чё? Собака. Чему ты? Иди серьезно. Ты серьезно, что ли? Ты чё, куку, что ли? Это нормально, что делать? Ну, что делать? Ты серьезно помыла? Да. Ты что делаешь? Ты что, не видела, что ли? Ты чё? Случайно. В смысле, как можно случайно шампунь перепутать? Слышишь? Зай, ты серьезно? Да. Серьезно. Что делать-то? Ну чё, иди, наверное, промывай, а то у тебя волосы выпадут. Капец. Чего? Чё, опять разыгрываешь? Да кого разыгрываю? Говорю, Луниной шампунью, помыла шампунью для собак, понимаешь? Я все тело помыла так. Все, теперь что мне делать? Везде волосы тогда повыпадывают. Иди ты нахуй. Скажи мне камеру, попс. А, Зай? Луна, я палка, волосы повыпадывают. Ну все, ну давай иди мой тогда. Ну, иди давай. Капец. Да вообще-то смотреть же надо, что ты берешь или что уж все уже не видишь совсем. Я Луну тоже помыла. Зайчик. А это был пранк, а это был пранк. Я уже догадался. Почему? Ну ты, я думаю, что совсем что ли куку, чтобы шампунь умыть? Собачий шампунь умыть себе голову. А что не сразу сказал? Думаю, ты можешь правда сначала помылась, от тебя все можно ожидать. Капец. Вот камеру. Тебя снимала. Балбеску такую. Тебя-то! Вот она печенька наша. Луна, не надо так делать! Луна, перестань! Лун, не надо! Луна, нельзя так делать, ты же девочка! Ладно, давай, забирай мне полотенце. Ну, Лун, отстань. Зай, а что было бы, если бы ты правда голову шампунем помыла? Я не знаю.
Давай проверим. Круто, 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 все получилось. Да. Луна, иди ко мне, моя девочка. Молодчуха. Ребят, в общем, Луну так долго держать нельзя, но я хочу вам посоветовать, чтобы вы переходили и подписывались на канал Луны. Ссылочка будет в описании, там очень много крутых видосиков, и скоро будет видосик, где мы будем купать мою зайку, маленькую такую бибисионку, толстенькую. Девчонка, все, подписывайтесь. Все, тебе понравилось видео? Я знал, что ты у меня куку. Ребятки, ну а я думаю, вам понравился этот видосик. Если это так, поставьте лайк, подписывайтесь на канал. И Сашка вам хочет сказать всем пока. Пока.